복음을 깨닫게 하신 것 감사드립니다. Благодарим за то, что мы познали благую весть о том, что Иисус есть Христос. 완전한 구원을 허락하신 것 감사드립니다. Мы благодарим Тебя за совершенное спасение, которое Ты нам даровал. 성령 하나님 안에서 우리를 지키시고 인도하심 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты оберегаешь нас силой Святого Духа. 전도와 선교의 축복을 누리게 하심 감사드립니다. Благодарим за то, что мы идем по пути всемирного благовестия и миссионерства. 일평생 예배의 축복을 놓치지 않게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы на протяжении всей нашей жизни мы не упустили благословение богослужения. 말씀의 은혜를 놓치지 않게 하옵소서. Помоги, чтобы мы не потеряли слово благодати. 기도의 축복을 누리게 하여 주옵소서. Помоги нам насладиться силой молитвы. 너무나 감사하여 예물 올려드렸습니다. Мы очень благодарны Тебе и приносим Тебе приношение. 마음껏 축복하여 주옵소서. Благослови нас от всего сердца. 예수님 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Нормально, да, слышно? Вот здесь тут шумит. 욥기서 23장 8절에서 14절 보시겠습니다. Мы рассмотрим Ветхий Завет, Иов, 23 глава, с 8 по 14 стихи. У меня страница 554, это Ветхий Завет. Иов, 23 глава, с 8 по 14 стихи. 욥기서 23장 8절에서 14절 말씀 함께 보겠습니다. Страница 554 Ветхого Завета. 네, 우리 함께 봅니다. Прочитаем. 그런데 내가 앞으로 가도 그가 아니 계시고 뒤로 가도 보이지 아니하며 그가 왼쪽에서 일하시나 내가 만날 수 없고 그가 오른쪽으로 돌이키시나 배울 수 없구나. 그러나 내가 가는 길을 그가 아시나니 그가 나를 단련하신 후에는 내가 순금같이 되어 나오리라. 내 발이 그의 발걸음을 따라 바로 따랐으며 내가 그의 길을 지켜 치우치지 아니하였고 내가 그의 입술의 명령을 어기지 아니하고 정한 음식보다 그의 입의 말씀을 귀히 여겼도다. 그는 뜻이 일정하시니 누가 능히 돌이키랴. 그의 마음에 하고자 하시는 것이며 그것을 행하시나니 그런즉 내게 작정하신 것을 이루실 것이라. 이런 일이 그에게 많이 있느니라. 아멘. 이 땅에 그 누구도 고난을 기뻐하는 사람은 없습니다. На этой земле нету человека, кто бы радовался проблемам и страданиям. 근데 결론부터 말씀드리자면 하나님은 이 고난을 사용하십니다. Но если сказать в итоге, Господь использует вот это страдание. 이렇게 이해하시면 될 것 같아요. Нужно вот так понимать это. 여러분들 다 아이를 키우시지 않습니까? Мы все являемся родителями, то есть у нас у всех есть дети. 아이가 바로 자라려면 우리가 때로는 매도 들어야 됩니다. Для того, чтобы хорошо воспитать ребенка, мы его временами наказываем, бьем. 제가 어렸을 때는요, 저희 어머니가 도라지즙을 그렇게 먹였어요. 도라지즙. 도라지라는 식물을 갈아가지고 이렇게 마시게 하셨어요. Когда значит, пастор был ребенком, мама его кормила отваром такого корня, который похож на женьшень. 진짜 맛없어요. Знаете, какой невкусный. 꾸스나하지 않아. Да, очень невкусный. 근데 저희 어머니가 이렇게 뭐 햄, 소세지 뭐 이런 것도 많이 주셨거든요. Конечно, мама меня кормила и сосисками, и там колбасными изделиями. 근데 소세지 이런 거 많이 먹으면 살만 찌고 이렇게 몸 건강이 나빠지잖아요. Но вы понимаете, что употребление такого продукта очень плохо влияет на организм, и человек быстро полнеет. 그래서 도라지즙 같은 거를 주신 거예요. 맛다가리 진짜 없는 거. И поэтому она меня кормила вот таким отваром невкусным. 근데 그거를 많이 먹었더니 감기가 간 걸려요. И знаете, когда я стал много употреблять вот этот отвар, я перестал болеть простудой. 그게 코, 목 여기에 좋거든요. Потому что этот отвар хорош для носа и для горла. 그러니까 건강하려면 쓴 것도 먹어야 됩니다. Для того, чтобы быть здоровым, нужно уметь употреблять и пищу невкусную, горькую. 올바른 인생이 되려면 혼나기도 해야 됩니다. Для того, чтобы ребенка хорошо воспитать или стать хорошим человеком, нужно в жизни испытать и такие, скажем так, страдания. 어떤 부모가 자녀에게 좋은 것,
맛있는 거 주기 싫어하는 부모가 어디 있습니까? Есть ли на свете родители, которые не хотели бы дать своим детям самое лучшее, хорошее и вкусное? 그러나 때로는 쓴 것도 먹이고 때로는 매도 드는 겁니다. Но иногда мы наказываем наших детей, мы кормим детей, скажем, продуктами, которые они не хотят есть. 성도라고 한다면 인생의 고난이 왔을 때 그 고난을 그런 눈으로 바라볼 수 있어야 돼요. Когда к нам приходят проблемы, так как мы верующие, мы должны смотреть на это такими глазами. 여러분들은 하나님의 자녀들입니다. Мы являемся детьми Божьими. 하나님이 함께 하십니다. И Бог, Он вместе с нами. 하나님이 사랑하십니다. А Бог нас любит. 그래서 때로는 여러분들에게 고난도 주십니다. Именно поэтому временами Бог дает нам страдания. 근데 오늘 읽은 성경 본문 10절에 이렇게 말씀하세요. Но сегодня Иов 23:10 говорится. 10절을 우리 한 목소리로 다시 한번 Все вместе 읽어볼까요? прочитаем 10 стих. 시작. Но он 그러나 знает 내가 путь 가는 мой, 길을 그가 путь 아시나니 испытаний 그가 나를 меня, 단련하신 выйду 후에는 как 내가 золото. 순금이 되어 나오리라. 여기 단련하신다 돼 있잖아요. Здесь написано, что испытает, 고난입니다. дает страдания. 욥을 단련하신 방법이 있었어요. Был, значит, у Бога способ испытать Иова. 욥은 부자였거든요. До испытаний Иов был богатым человеком. 그 돈을 한 번에 다 뺏어 버리신 거예요. И в один из дней он потерял все это богатство. 자녀가 많이 있었거든요. У него было много детей. 그 자녀를 하루아침에 다 И 죽여버리신 в 거예요. один из дней все его дети умерли. 건강한 사람이었거든요. Он был очень здоровым человеком. 하루아침에 병을 얻게 된 거예요. И в один из дней он стал больным. 고난이 단련이라고는 하지만 너무 빡센 거였죠, 사실. То есть на самом деле вот это испытание, да, вот эти страдания, но это были слишком тяжелые испытания. 하지만 이 고난이 지난 후에 욥이 이런 고백을 합니다. Но после того, как Иов прошел эти испытания, 내가 Иов 옛날에는 하나님을 그냥 들었다. раньше я только слышал ухом про Господа, 하지만 이제는 눈으로 봅니다. 이렇게 но 말했어요. сейчас я вижу его глазами. 그러니까 하나님이 나에게 더 선명하게 발견되게 된 거예요. То есть Иов после страданий очень четко увидел Бога в своей жизни. 그래서 성도에게 고난이란 감사할 내용이 되어야 하는 것입니다. У нас должно быть содержание или причина благодарить даже за страдания. 근데 사실 고난 속에서 감사하기가 쉽습니까? 어렵습니까, Но 여러분? как думаете, вот когда приходят к нам проблемы, легко ли нам благодарить Бога? 절대 안 돼요. Нет, совсем нелегко. 하나님을 떠나거나 교회 안 떠나면 다행이지. Нужно считать, слава Богу, если в страданиях верующий не покинет церковь, не уйдет в этот мир от Бога. 저희 집은 예수 믿고 아버지가 사업이 쫄딱 망했어요. Вы знаете, что как мы уверовали в Иисуса, бизнес отца пришел к совершенному краху. 저는 대학에서 퇴학당하고 인생 완전 망가졌었어요. И моя жизнь пошла к краху. То есть я был исключен из универа и впал в этот мир. 그런 일들이 너무 충격이 돼가지고 저 같은 경우는요, 교회를 떠났어요. Так как это для меня стало большим шоком, то, что уверовав в Иисуса все потерял, я оставил церковь. 그런데 지금 저는 목사가 돼 있잖아요. Но видите, сегодня мой образ в образе пастыря. 고난이 왔을 당시에는 저는 절대로 하나님께 감사할 수가 없었어요. Когда ко мне пришли проблемы, я не мог благодарить Бога. 그런데 지나놓고 보니까 이 고난이 결국은 내 인생의 가장 큰 응답의 시작이었더라고요. Но когда прошло время, вот эти страдания стали для меня самым большим ответом в моей жизни. 그래서 저는 여러분들에게 꼭 말씀드리고 싶습니다. И я хочу вам обязательно сказать. 감사까지는 바라지도 않아요. Я не говорю, чтобы в страданиях вы благодарили. 고난 앞에서 감사하십시오. 이거는요, 어찌 보면은 조금 굉장히 힘든 말이에요. Очень тяжело, да, в страданиях благодарить Бога. 그런데 이런 고난 속에서 진짜 끝까지 응답받은 사람들이 있다는 겁니다. Но в Библии есть люди, которые среди страданий получили ответ. 그것은 하나님이 이 고난까지도 하나님의 계획 속에서 주셨다는 것을 의미하는 거예요. Это говорит о том, что Бог допустил эти страдания в жизнь этих людей. 그래서 여러분들 고난이 왔을 때 감사까지는 바라지 않지만
하나님이 이것을 나에게 왜 주셨을까를 한 번쯤은 고민해 보시면 좋겠다. Конечно, я не могу вам сказать, благодарите в страданиях Бога, но задумайтесь о том, почему Бог дал вам эти страдания. 그리고 두 번째로는 이 고난 속에서 여러분들 스스로를 점검해 보면 좋겠다. И среди этих страданий вы еще раз посмотрите на себя. 그리고 세 번째로는 결국 이 일을 통해서 하나님은 나에게 무엇을 원하실까를 찾으시면 좋겠다. И среди этих страданий увидите план Божий, что же хочет Господь от нас. 그러면은요 결국 요 세 가지가 뭘로 연결이 되냐? 요 감사로 연결이 И 돼요. в итоге Божий план, взгляд на себя и Божие желание относятся к благодарению Господу. 그리고 나중엔 깨닫게 됩니다. И потом мы поймем, 아, 이 고난이 결국은 축복과 응답의 시작이었구나. что эти страдания были началом ответа и благословения. 저는 가끔 생각해요. 만약에 나에게 이런 고난이 없었다면 과연 나는 지금 어떤 모양으로 살아가고 있을까? Я иногда задумываюсь о том, какая бы была моя жизнь, если бы не эти страдания. 여러분 한국에서 이렇게 공부하는 학생들 보면은요 고등학교 때까지는요 다 그냥 집 학교 학원 이렇게 살아요. Вы знаете о том, что в Корее, ну, как в любом государстве, дети до своего совершеннолетия знают только дом, школа, школа, дом. 근데 이제 대학에 들어가면은요 자유로워지잖아요. Но когда становятся студентами, у них появляется свобода, свобода действия. 그래서 대학에 들어가면 내가 무엇을 좋아하는 사람인지를 깨닫게 돼요. И когда человек поступает в универ, обнаруживает в себе то, что ему нравится. 저는 대학 가고 나서 깨달았어요. И я поступил в универ и понял это, 내가 돈을 엄청 좋아한다는 거. что я очень люблю денег, 여자를 엄청 좋아한다는 거. что я люблю очень девочек, женщин, 노는 거에 환장한다는 거. что я просто, как сказать, хочу только развлекаться. 그래가지고요 대학 가니까 너무 행복해. И пошел в универ, так как все это у меня было, я был очень счастливым. 이쁜 여자들 많아요. Очень много красивых девочек. 학교가 이렇게 있잖아요. Вот если, предположим, это школа, 그 주변이 다 술집이야. а школа находится среди вот этих баров и кабаре. 학교만 나섰다 하면 그냥 온통 놀 거밖에 없어. Если человек покинул, то есть школьник, стены школы, там только развлечения. 베드로가 예수님하고 같이 산에 올랐는데 베드로가 이렇게 말하잖아요. Когда Петр поднялся с Иисусом на гору, он сказал, 주님 이곳이 좋사오니 초막 셋을 지어 여기서 평생 삽시다. да, Петр сказал Иисусу, как здесь хорошо на горе, давай построим скини и будем здесь жить всю жизнь. 대학에 갔더니 여자도 있지 술도 있지. Поступил в универ, да, поступил в универ, и этот универ находится среди кабаре и всяких клубов. Это же вообще счастье. 집에 가기가 싫더라고요. Мне даже домой не хотелось идти. 야 여기가 천국이구나 И 이랬다니까. я так думал, вай, вот здесь рай. 그 저는요 가끔 이런 생각해요. Иногда мне приходят такие мысли. 내가 목사 안 됐으면 지금 뭐 하고 살까? Если бы я не стал пастырем, какая была бы моя жизнь? 근데 이 인생의 고난을 통해서 예수 그리스도가 누군지 깨닫게 됐어요. Но через вот страдания я узнал о том, кто есть Иисус Христос. 이 고난을 소리 나요? 응. 아멘. 거기를 잠깐만. 이거를 그냥 끄고 할까요? 그거 Если буду без микрофона, вам слышно? Вам не слышно. 저 스피커가 문제인 것 같아요. 그냥 끄고 할게요. 근데 여기 안 들린대. 안 들리세요? 네. 난리 쳐요, 딱.
Да? Может быть, вот сюда встать? 네. 조금 거슬리지만 그냥 진행하겠습니다. 그냥 그거 합시다, 목사님. 네, 아니, 해보세요. 네. Раз. Слышно, да? 네네. 그냥 하세요. 네. 그래서 여러분들 인생에 고난이 오더라도 낙심하지 마십시오. Когда к нам приходят проблемы, не будем разочаровываться. 이게 축복과 응답이 시작이 맞다라고 한다면 우리는 고난 속에서도 감사할 수 있어야 됩니다. Если страдание – это есть начало благословения и ответа, то даже среди проблем мы должны благодарить Бога. 근데 이 고난에는요, 종류가 있어요. Но, знаете, есть виды страдания. 첫 번째는 하나님이 주시는 형벌이라는 게 있습니다. 형벌로서의 고난이 있어요. Есть страдания, которые даны Богом, и это суд Божий. 사실 이것은 하나님을 믿지 않는 사람들에게 주어지는 고난입니다. Вот это вот суд Божий дается только неверующим людям. 이 땅을 살아가는 동안도 사실은 고난 당하다가 가장 큰 형벌은 지옥 형벌이 되겠죠. Неверующие люди, живя на этой земле в страданиях, самое большое осуждение – это ад. 근데 두 번째로 징계가 있습니다. Но есть также наставление или обличение. 하나님을 믿는 사람들이 죄 가운데 빠지고 타락할 수 있거든요. Почему? Потому что верующие люди могут пасть в грех, грехопасть. 그래서 그런 성도들을 하나님은 가끔 징계하시기도 합니다. И вот таких верующих Господь обличает. 그리고 세 번째가 전도자를 위한 고난입니다. Но есть еще страдания, чтобы человек стал благовестником. 여러분들을 단련시키시기 위함입니다. Для того, чтобы нас сделать сильными. 믿음 가운데 거하게 하시고 하나님의 소원을 깨닫게 하시기 Для того, 위해서. чтобы нас испытать, чтобы мы были среди веры и увидели Божие желание. 그래서 저는 여러분들에게 만약에 고난이 왔다면 그것은 형벌도 아니고 징계도 아닙니다. Если, например, к нам пришли страдания, да, это и не наказание, это и не обличение, 하나님이 여러분들에게 주시는 단련이다. это испытание, которое дает нам Господь. 그래서 욥의 고난을 좀 살펴보면은요. Если посмотреть на страдания Иова, 이 욥이 보니까 한순간에 모든 경제를 다 잃어버렸어요. в его жизни произошел шок. В один из дней он потерял все свое состояние. 그리고 한순간에 모든 자녀들을 다 잃어버렸어요. И в один миг он потерял всех детей. 그리고 친구들에게 비난과 비판을 받기 시작했습니다. И получил осуждение от друзей. 그러니까 여러분도 보세요. 욥은 하나님을 잘 섬기는 자였다라고 성경에 보면 나와 Ведь в 있어요. Библии говорится, что Иов был муж праведный и очень верил в Бога. 그런데 하나님은 욥에게 이런 고난들을 허락하셨습니다. Но Бог допустил в жизнь Иова такие страдания. 사람들 착각하는 것이 욥이 고난당한 이유는 욥이 뭔가를 잘못했기 때문이라고 생각합니다. Люди заблуждаются, рассуждают о страданиях Иова, говорят, значит, Иов чем-то провинился перед Богом. 그래서 욥의 세 친구들이 와가지고 욥을 맹비난해요. Да, и вот три друга пришли к Иову, и они его начали осуждать. 네가 죄가 많아서 그렇다. Стали говорить, вот с тобой так случилось, потому что ты много грешил. 너가 하나님의 말씀을 잘 지키지 않아서 그렇다. Все произошло, потому что ты не слушал Слово Божие. 똑바로 살지 않아서 그렇다. Потому что ты жил неправильной жизнью. 하지만 하나님이 욥에게 고난을 주신 이유는 그런 게 아니었습니다. Но не это было причиной, почему Бог дал страдания Иову. 이 경제를 하나님이 가져가셨을 때 욥이 뭐라고 고백했는지 아세요? Вы знаете, когда Иов потерял все свое состояние, что он сказал? 주신 이도 하나님이시요 가져가시는 이도 하나님이십니다. Бог и дает, и забирает. 즉 하나님은 절대 주권자이심을 욥은 고백했던 겁니다. Иов даже в этой ситуации признал абсолютный суверенитет и власть Божию. 생과 사와 축복과 저주의 주관자가 하나님이심을 욥이 더 깊이 깨닫게 된 거예요. Еще больше и глубже Иов осознал, что Бог делает человека и богатым, и бедным, дает жизнь и забирает. 내가 알몸으로 왔으니 알몸으로 돌아가는 거 당연한 거 아니냐 이렇게 И 고백합니다. он говорит, наг я вышел, и наг я возвращусь. 그러니까 고난을 통해서 하나님을 더욱더 발견하고 있는 거예요, И 욥은. через вот эти страдания Иов еще больше увидел Бога в своей жизни.
그리고 절대로 흔들림이 없었던 겁니다. и не колебался. 여러분, 자녀를 잃었다. 이거 얼마나 불신한 거리입니까? Вы знаете, насколько к человеку могло бы прийти неверие и ропот, когда потерял своих детей. 현장에서 전도하다 보니까 그런 사람들 많아요. Когда я иду на место проповедования, очень много таких людей встречаю. 하나님 열심히 믿었는데 어머니가 암으로 돌아가시고. Очень усердно верил в Бога, а мама умерла от рака. 예전에 어떤 성도님 한 분이 소천하셔가지고 제가 장례식장을 갔거든요. Когда-то я был на похоронах верующего человека. 그 제가 예배를 인도하고 딱 앉아 있으니까 큰 아들이 와서 인사를 하더라고요. 감사하다면서. И вот когда я проводил вот это поминальное служение, пришел, значит, старший сын этого человека. 교회 다니세요? 물어봤어요. И я спросил, а вы ходите в церковь? 안 다닌대요. Он сказал, нет. 옛날에는 다녔는데 지금은 안 다닌대요. Раньше ходил, сейчас не хожу. 그 왜 안 다니세요? 물어봤어요. И я спросил, почему? 새벽 예배를 갔대요. 차를 끌고. На машине он поехал на утреннее богослужение. 근데 아이가 어려서 아이를 뒤에다가 싣고 같이 간 겁니다. И был маленький ребенок, и вместе поехал с ним на служение. 근데 사고가 난 거예요. И произошла авария. 그 아이가 하반신 마비가 돼버렸어요. И ребенок стал парализованным. 놀러 가다가 사고가 나도 지금 하나님을 불신앙할 판에 예배 가다가 사고가 난 거예요. Представляете, наверное, бы человек ушел от Бога, если бы он поехал развлекаться и попал в аварию. А это он поехал с ребенком на служение, и ребенок стал инвалидом. 제가 필리핀에 있을 때 우리 교회 장로님이 한 분 계셨거든요. Когда я был на Филиппинах, у нас в церкви был один пресвитер. 이 장로님이 주일날 교회에 오다가 사고 난 거예요. И вот этот пресвитер ехал на служение в воскресенье в церковь и попал в аварию. 아들이 둘이 있어요. У него было 2 сына. 근데 차도 많이 안 부서지고 Но машина-то практически и не задета была. 장로님하고 아내 그리고 첫째 아들은 멀쩡했어요. Значит, муж с женой и старший сын, они не так уж пострадали. 근데 둘째 아들이 뭐 이렇게 쿵 부딪혔는지 어쨌는지 외상이 전혀 없는데 목이 부러진 거예요. И вот, знаете, вот второй, значит, сын, он вроде так слегка получил удар, внешне не видно, но у него сломалась шея. 진짜 까진 데도 없고 피도 안 на고 이쪽만 멍이 살짝 들었어요. 이쪽만. То есть получается, что нету ни царапин, ни крови, а только вот на правой стороне, да, у него немного как бы синяк такой, ушиб. 목이 부러지면서 목 아래가 마비가 됐어요. Вот он стал инвалидом, то есть он сломал шею, шейный позвонок. 근데 장로님이 그날 하나님 없다 선포하고 나가버리셨어요. И вот этот пресвитер, он сказал, Бога нет, и покинул стены церкви. 하루아침에 자녀들을 다 잃어버렸다. 어떻게 되겠습니까? То есть, что бы было в нашей жизни, если бы мы в один из дней потеряли всех детей? 근데 성경에 보니까 그럼에도 불구하고 욥이 하나님 앞에 범죄하지 않았다 이렇게 돼 있어요. Но в Библии сказано, даже несмотря на это, Иов не согрешил перед Богом. 하나님은요 욥에게 이 고난을 주시면서 그 고난을 통해서 더욱더 하나님을 발견하게 하셨던 거예요. Господь дал страдания Иову для того, чтобы он еще больше приблизился к Богу. 물론 여러분들 고난이 좀 너무 빡센 고난이긴 해요, 그죠? 욥에게 주신 고난이. На самом деле вот эти страдания, конечно, очень тяжелые были для Иова. 하지만 그럼에도 불구하고 욥은 하나님 아버지 앞에 범죄하지 않았다. Но несмотря на это, Иов не согрешил перед Богом. 나중에 하나님이 모든 거 다 회복시키십니다. Конечно, в последующем Бог все восстановил в жизни Иова. 전보다 더 큰 축복과 응답으로 회복시키십니다. Дал в 2 раза больше богатства и детей. 근데 사실 하나님이 욥기를 통해서 보여주시는 가장 중요한 것은 뭐였냐? 바로 번제를 회복하는 것. 요거를 가장 많이 강조하셨어요. То есть через вот послание Иова Бог хочет нам показать о жертвоприношении. 그리고 요 욥의 고난을 통해서 하나님이 누굴 살리셨냐? 욥의 세 친구들을 살리십니다. И через вот эти страдания Бог кого спасает? Он спасает 3 друга Иова. 이 세 친구들이 네가 죄를 범해서 그렇다, 네가 타락해서 그렇다, 막 이런 소리 했거든요. Ведь эти друзья, когда Иов был в страданиях, приходили и говорили, все произошло, потому что ты грехопал, потому что ты ушел от Бога. 결국 하나님은
이 세 친구들에게 뭐라고 명하시냐? 욥과 함께 번제를 드려라 이렇게 명하십니다. Но что говорит Господь? Вы принесите жертву мне вместе с Иовом. 번제를 드리라는 이 말은 무엇입니까? Что означает вот эта жертва? 예, 이 번제의 주인공은 바로 그리스도이십니다. Вы знаете, что жертва олицетворяет собой Иисуса Христа. 우리를 죄와 하나님 떠난 문제와 사단의 권세로부터 완전히 해방하사 우리를 구원하신 그리스도를 붙잡으라는 겁니다. Мы должны держаться за Христом, который дал нам совершенное спасение от рук сатаны, от греха и от проклятия. 즉 욥의 고난을 통해서 하나님은 또 다른 사람들에게 복음을 전하신 거예요. Но через страдания Иова Бог, значит, дал спасение его друзьям. 여러분들의 인생에 고난이 올 수 있습니다. В нашей жизни могут прийти проблемы. 그 고난 속에서 절대 낙심하지 마시고 하나님의 계획과 또 하나님의 소원을 발견하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы не разочаровывались, когда придут проблемы, а увидели Божий план и Его желание. 욥은 고난을 통해서 더 단단해졌어요. Иов через страдания он стал более крепким и закаленным. 고난을 통해서 더욱 하나님을 바라보게 됐어요. Через страдания он еще приблизился к Богу. 결과적으로는 또 다른 사람을 살리는 전도자로 응답받게 И 됩니다. в итоге стал благовестником, который спас еще другие жизни людей. 저의 인생을 봐도 그렇더라고요. Я вижу это даже в своей жизни. 사실은 고난이 저를 단단하게 만들었어요. На самом деле вот эти страдания закалили меня. 그리고 고난이 저로 하여금 복음을 깨닫게 했어요. И вот эти страдания дали мне понять благую весть. 그래서 이제는 많은 사람들을 살리는 사람이 И 됐습니다. теперь я стал тем, кто проповедует многим людям и дает им спасение. 그러니까 이건 욥의 이야기가 아니라 여러분들의 인생 이야기라는 겁니다. Это, знаете, это не только жизнь Иова, это и наша с вами жизнь. 끝까지 믿음 고백하시고 고난 속에서도 승리하시고 살리는 자의 축복 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы среди страданий не разочаровывались, держались за Богом, имели победу и были теми, кто спасет жизни многих людей. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리 인생에 때로는 고난이 옴을 기억하게 하옵소서. Благослови, чтобы мы помнили, что в нашей жизни могут прийти проблемы и страдания. 고난 주신 하나님의 계획과 소원을 찾게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы через страдания мы увидели Божий план и Твои желания. 나를 점검하며 더욱 복음 앞에 서는 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы это стало испытанием для того, чтобы я еще больше держался благой вести. 그래서 고난 속에서도 감사하는 인생 되기를 소원합니다. И мы желаем, чтобы среди страданий мы благодарили Тебя. 고난을 통하여 전도자로 세워지기를 소원합니다. Мы желаем через страдания стать благовестниками. 안산 땅에 살아가는 모든 러시아권 사람들을 살리는 응답을 이제래 있는 우리 귀한 성도님들에게 허락해 주옵소서. Благослови, дай ответ, чтобы в нашей жизни мы спасли многих иностранцев, которые проживают на Ансанской земле. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и воздействие Святого Духа 고난 중에서도 감사하기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает даже среди страданий благодарить Тебя, 그 가정 후대의 산업 위에 над нашим бизнесом, семьями и местами работ 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.